Вспомни тебе благодарим за это вечера. Спасибо тебе за мои братья. И, Господи, мы приглашаем Тебя в наше собрание. Мы хотим видеть Тебя, Иисус. Мы просим Тебя, чтобы Ты открыл наши глаза, чтобы мы видели истину Слова Твое. Умножай Твою благодать в нас, Господь Иисус. Спасибо Тебе за то, что Ты слышишь наши молитвы во имени Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Братья, присаживайтесь. Братья, я хочу говорить тема, которая очень важна для нас. И я знаю, что очень много людей всегда задают вопрос, почему есть проблема в мире? Почему люди страдают? Иногда люди обвиняют Бога за проблемы, которые у них есть. Иногда люди обвиняют Бога за аварии, люди, которые умирают. Иногда люди обвиняют Бога за все проблемы, которые есть в мире сегодняшнем. Я хочу вам сказать, что люди никогда не задумаются. Корень проблема человека. Почему человек имеет проблема? Почему мы живем не в благословении? Почему мы живем в проклятии? Люди не задумываются об этом. Почему у нас сегодня есть разные болезни, дети умирают. Дети, которые не согрешают, дети рождаются с болезнями, дети рождаются с инвалидами. А почему так? Люди, которые мы считаем, что они хорошие, они умирают рано. А почему так? Почему некоторые люди, они обогащают себя, у них много денег, а почему другие люди, они ничего не имеют? А почему некоторые люди, они просто сидят в тюрьме? А почему два люди совершают преступление? Один сидит в тюрьме, а второй на свободе. А почему? Понимаете, почему молодежь? Много молодежь сейчас умирает. Если мы пойдем на кладбище сейчас, если мы просто посмотрим на кладбище, я хочу вам сказать, что 50%, которые в кладбище, они молодежь, которые уже умерли. А почему так? А люди не задумаются об этом. И всего некоторые люди обвиняют Бога, что Бог нету, потому что если бы Бог есть, почему Он это все допускает? Братья, я хочу вам сказать, что Бог очень добрый, Он благ. Писание говорит, что Бог есть любовь. Дальше, если мы посмотрим творение Божие, мы можем видеть любовь Божию. Бог, Он такой долготерпеливый, благ, милостивый. Люди даже не понимают, если бы не Бог, который контролирует ситуацию жизни людей, много уже бы уже давно умер. Если бы нет Бога, который руководит весь мир, я думаю, что этот мир уже бы давно гибнут. Но Бог, проблема человека то, что человек обвиняет Бога за свои проблемы. Поэтому у нас есть атеист сегодня. Если задать вопрос атеист, почему ты не веришь в Бога, он говорит, что где Бог, когда то, что это случилось? Где Бог, если Бог существует? Почему Он не делает чудо? Почему Он это не остановит? Люди превращают быть атеистом, потому что проблема, которая есть в наше время сегодня, которые они видят несправедливость, и они хотели, чтобы Бог вмешался в эту ситуацию, и Бог просто молчит, Бог просто ничего не говорит, поэтому они считают, что Бог нету.
Brate, ya bi kadi shibi pasma di Bibli, fini matina, shibi mi panimali problema shilaveka. Problema shilaveka tani dengue, brate. Ina da lude duma shi yesu mi budu dengue, mi so budu harasho, mi so budu class na. Brate, ya kadi vam skaza sibone, yesi vam budu dawa dengue na ruka sivash, yesi vam dayo dengue na sishas. Eta dengue vas budu israshait vas. On vas ni budu haroshi wa jelait. Dengue ni jela shilaveka be счастливым. No, люди думают, что если у меня будет деньги, я буду счастливым. Если бы деньги делали людей бы счастливым, да, все богатые люди в мире, они бы сами счастливыми людьми. Если бы деньги делали людей бы счастливыми, почему тогда жадность? Потому что когда человек счастливый, да, счастливый человека, он дает. Если человек он счастливый, он готов дает то, что у него есть. Он готов поделиться то, что у него есть. Но потому что человек, он не счастливый, да, он жадный. Он хочет еще собрать, кто имеет, он хочет собрать, кто имеет. Он хочет собрать от людей, которые имеют меньше, чтобы больше обогащать себе. Потому что он не счастливый. Деньги не делают человека быть счастливым. Это обман. Который мы думаем, что если у меня будут деньги, я буду счастливый. Конечно, нам надо деньги. Потому что без денег мы не можем ничего покупать. Надо деньги иметь. Но деньги не делают нам быть счастливыми. Мы должны понимать, почему люди несчастливы. Почему люди страдают. Почему люди живут в беде. В этом мы должны понимать это корень. И когда человек будет понимать корень проблемы, когда мы будем понимать корень проблема человека, тогда проблема будет начинать решаться. Когда мы идем в больницу, да, когда человек больной, он не знает, почему он больной. Что врач делает? Врач пытается узнать, почему человек больной. Что надо делать, чтобы остановить эту болезнь. И тоже духовный мир. Для того, чтобы человек понимает суть свою проблему, он должен знать корень. Он должен знать причина моя проблема, причина моя беда, причина, причина, почему моя жизнь неудачная. Причина, я живу без благословения. И когда человек будет понимать эту причину, тогда проблема будет начинать решаться. Но если человек не понимает причину своей проблемы, что бы он делал, он никогда не будет счастливый, он никогда не будет быть удачный, человек никогда не будет быть счастливым, и счастливая жизнь никогда не будет. Давай мы открываем нашу Библию вместе, Бытия 3 глава. Мы говорим корень проблемы человека. Бытия 3 глава. Третья глава. Мы сегодня будем говорить тема. Я буду учить вас. Мы будем учить эту тему корень проблемы человека. Давай мы читаем Бытия 3 глава. Давай мы читаем с 1 стиха. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь. Я хочу читать это последний стих, еще раз. Ибо в поте лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят, ибо прах ты, и в прах возвратишься. Братья, какая проблема Адама тут? Да. Непослушание. Потому что пошел на поводу у жены. Он пошел на поводу жены, да? То знаешь, что он согрешил. Братья, когда Бог создал человека, да? Бог хотел, чтобы человек имел проклятие или нет? Нет. То значит, что Бог не создал проклятие. Бог не создал болезни.
Bog ni imet plani dla человека, чтобы он был проклятый. Но Писание говорит, что такое грех? Как вы понимаете это слово, что такое грех? Кто может мне ответить на вопрос? Это действие то, которое противится Господу. Действие, которое противится Господу. А кто еще может добавить? Гречество мимо цели. Давай мы читаем Бытия 2 глава еще раз. Глава, какой стих? 16 стих. И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. Братья, когда Бог создал человека, Бог задал человеку один заповедь. Бог говорил, Бог сказал Адам, братья, я хочу вам объяснить, что Бог, наш Бог, очень благ, Бог благ. Когда Бог создал человека, последнее творение. И до того Бог создал человека, Бог приготовил все то, что человек надо иметь. Он создал рыбу, он создал животные, он создал разные плоды. И особенно Бог специально создал сад для Адама, где он может жить. Это значит, что Бог обеспечивает Адама пищу, одежду, жилье. Адам не имеет никакой болезни. Все то, что ему надо, Бог уже приготовил до того Бог создал Адама. Потому я хочу понимать, что Бог, Он всегда хочет, чтобы нам было хорошо. И Писание говорит, Бытия 1 глава, если мы посмотрим Бытия 1 глава, и 31 стих. Что Писание говорит? И увидел Бог все, что Он создал, и вот хорошо весьма, и был вечер, и было утро, день 6. Братья, я хочу видеть внимательно, да? Бог видит все то, что Он создал. Все хорошо. Это как бы человек, который занимается стройкой, да? Вы занимаетесь, некоторые вы занимаетесь стройкой раньше, правда? Когда вы строите то там, когда вы строите дом, или вы делаете ремонт комнаты, да? Вы делаете ремонт, вы посмотрите себе, о, такой красиво. Вот! Вам приятно, что то, что я делаю своими руками, хорошее. Вот то же самое Бог. Бог создал небо, Он создал землю, Он создал все, и Бог видит все то, что Он создал, все хорошо. Первый, Бог не создал грех. Я хочу это понимать. Второй, Бог не создал проклятие. Третий, Бог не создал болезни. Что худой, Бог не создал. От начала все было хорошо. Но представь себе, что ты занимаешься ремонтом, да? Ты уже делаешь дом красиво, и один человек просто пришел. Он просто пришел, когда у тебя нету, и он специально использует инструмент и свою работу, которую ты уже сделали, да? Красивую работу, он просто специально его разрушает, и специально делает показ на свою работу. А кто-то был виноват. И потом хозяин пришел и говорит, слушай, зачем я тебе заплатить деньги? Видишь твою работу. Ты видишь это? А кто виноват? А ты делаешь свою работу, было прекрасно. А то еще человек пришел.
И сказал, что и когда человек пришел, и он разрушил свою работу. И хозяин пришел, и говорит, слушай, ребята, я вам платить деньги, видите, что вы делали. А Даби, это не твоя вина. Потом хозяин тебе говорит, что ты должен платить. Как вы думаете, это будет справедливость? Нет, не будет справедливость. Вот это так люди поступают с Богом сейчас. Бог, Он создал все прекрасное. Чудесно. А когда мы видим хаос в мире, мы видим несправедливость, мы видим болезни, мы видим трудности, мы видим то, что происходит в жизни людей, а мы говорим, где Бог? Почему Бог это допускает? Большинство людей не читают Библию, не понимают истину, что Бог, Он такой благ, Он не делает никакое зло для людей. Братья, есть одно место Писание говорит, что «Ибо я знаю намерение, которое я имею для вас». Намерение к благу, не на зло, чтобы дам вам будущность и надежда. Это Божий план для людей. Божий план для каждого из нас, чтобы мы имели надежду. Божий план для каждого из нас, чтобы мы были благословленными во всех делах наших. Бог любит человека, и Он создал его по его образ. Почему Бог создал человека по его образу? Он хотел, чтобы человек наслаждался его дело, его рука, которую Он создал. Но сегодняшний день люди живут неудачные. Понимаете, когда мы говорим, что неудачные, это не значит, что если человек имеет деньги, он имеет успех. Нет. Бандиты тоже имеют деньги, правда? То когда бандиты имеют деньги, он успешный. Перед Богом он успешный. Нет. Человек, который использует деньги, который использует ручка, воровать деньги, он успешный, он может строить дом, он может ехать на хорошую машину, но он не успешный человек. Перед Богом он не успешный. Потому что у него нет мира, у него нет радости, у него нет жизни. Имея деньги не делает человека быть успешным, братья. Человек имеет успех, когда он живет правильно перед Богом. Человек имеет успех, когда Бог сам благословляет тебя. Есть два типа благословения. Дьявол тоже дает деньги. Дьявол дает деньги. Дьявол дает власть. Но он добавляет печаль. Потому что Писание говорит, что Божье благословение печаль он не приносит. Когда Бог тебя благословляет, да, он благословляет твою душу, он благословляет твой разум, он благословляет дело твоей руки, у тебя будучи в мире, спокойствие. Божье благословение начинает от душевно, духовно, и потом материально, финансово. Но когда сатана дает благословение, называемое благословение, без радости, без мира, страхом, и человек несчастливый. Потому что это благословение не от Бога. Братья, корень проблема человека – это не послушание заповеди Божьей. Что такое грех? Грех – это не я наркоман. Грех – это не что я напился. Быть наркоманом, быть алкоголиком – это плоды греха. Понимаете? Если люди говорят, что ты
Tu já верующий, да, я верующий, почему я верующий? Потому что я больше не пить, я больше не курить, это просто... Это просто я смеюсь, потому что есть очень много атеистов, которые вообще не пьют. Отец, который не пил, не потреблял наркотик, а мы можем называть, что они верующие? Нет. Братья, грех – это когда мы добровольно нарушаем заповеди Божьи. Понимаете, в нашем мире люди считают, что грех – это нормально. В наше время люди не понимают, что такое грех. Люди считают, что грех, все грешат, так говорят. Но грех – это проблема человека, братья. А грех – это когда мы не слушаемся заповеди Божьей. Адам, он не прелюбодействует. Адам, он не украдил. Адам почти 10 заповедей он все выполнял. Считает 10 заповедей, да? Есть один из них, который Адам совершил, нету. Поэтому люди всегда делают ошибку, они думают, что грех это нарушение 10 заповедей. Если так буду считать, тогда Адам вообще, он не согрешил, он не поклоняется идолам, он это не совершит это. Он не прелюбодействует, он не желает вообще все 10 заповедей. Можно говорить, что Адам ничего не нарушает. Потому что грех больше, чем 10 заповедей, братья. Грех это когда мы не согласен с Словом Божьим. Отсутствие Слова Божьего в нашей жизни – это грех. Отсутствие Слова Божьего в нашем сердце ведет нам к греху. Давай посмотрим, почему моя жизнь так сейчас. В нашей жизни мы живем не благословение, потому что Слова Божьего нет в наших сердцах. Люди грешат, потому что они не понимают истину. Иисус сказал, что вы познаете истину, истину делает вас свободными. Истину есть Слово Божье. Один Псалом говорит, что Твое Слово я сохраню в моем сердце, чтобы я не грешил перед Тобой. Братья, я хочу вам говорить, почему мы должны понимать, что проблема человека – это грех. Если бы не было греха, все было прекрасно. Где мы прочитали Бытия 3 глава. Давай мы посмотрим еще раз. С 9 по 13. Да, 8 стиха. Да, от 8 стиха. «И услышал голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. И скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями рая. И возвал Господь Бог к Адаму и сказал ему: где ты? Он сказал: голос твой я услышал в раю, и убоялся, потому что я наг». Подожди. Общение с Богом. Писание говорит, что голос Господа, да, проходит сад. Понимаете, Бог, Он дух, ты его не видишь. Голос Господа – это Слово Божие. Бог и Его Слово нельзя разделять. Бог и Его Слово одно и то же. И Бог приходил к Адаму, саду, чтобы общаться с Адамом. Но Адам не мог иметь общение с Богом, потому что он чувствует, что он голый. Понимаете, когда человек грешит, грех
снимает Божья праведность в нашей жизни. Грех убирает славу Божию в нашей жизни. Понимаете, когда Бог создал Адама и Еву, да, они физически голые, но они не ощущают, что они голые. Почему они не ощущают, что они голые? Потому что Бог сам их одевает. Бог одевает Адама и Еву своей славою. Они были одеты в славу Божию, поэтому они не ощущают, что они не могут видеть свои негативы, они не могут видеть, что я голый. Но когда грех пришел, что грех делает в жизни человека, грех убирает славу Божию человека. Понимаете, славу Божию в жизни человека это благословение. Бог создал Адама с благословением. И когда Адам согрешил, что происходит? Он чувствует, что я голый. Он чувствует, что где моя одежда? Бог снимает его свое благословение. В первую очередь. Когда Бог приходил в саду, чтобы иметь общение с ним, за то, что у них нет праведности Божией, они спрятались. У вас было время, я хочу вам задать вопрос. У вас было время, когда в вашей жизни вы спрятались от человека. Вы договаривались с человеком по деньги или вы обещали кого-то, но вы делаете то, что неприятно человека, а вы все. Человек придет, вы знаете, человек будет тут место. Вы сразу бегать. Вы не хотите видеть этого человека, потому что у вас некомфортно. У вас было такие ситуации было или нет? А? Были. А когда вы спрятались, вам было приятно или нет? Нет. И то же самое. Бог пришел в Адам, чтобы иметь общение с ним. Общение с Адамом и Евой, что они спрятались от Бога. Грех разрушает, убирает Божье благословение в нашей жизни. И что Адам сказал? Адам сказал, дальше считай, пожалуйста. 9 стих еще раз считает. И воззвал Господь Бог к Адаму и сказал ему, где ты? Он сказал, голос твой я услышал в раю и убоялся, потому что я наг. Братья, грех ведет нам, приносит нам страх. Отсутствие Божье в твоей жизни это страх. Почему люди боятся? Почему люди боятся смерти? Почему люди всегда боятся? У вас было время в вашей жизни, вы никогда не боятся. У вас было время, кто у вас может говорить, я никогда не боюсь ничего. Никто это не может говорить. Отсутствие Бога в нашей жизни, это оно ведет к страху, братья. Адам слышал голос Господа, да, он побоялся, потому что он согрешил. Где грех, там есть страх. Когда человек живет в страхе, он живет проклятый, братья. Когда человек живет в страхе, он не может иметь успех. Когда человек живет в страхе, он никогда не может видеть будущее. Есть некоторые люди, они боятся, они боятся темноты, они живут в страхе, они боятся людей, они не могут жить среди людей, постоянно живут в страхе. Это результат греха. Грех ведет к людей страху. Сегодня люди мы живем в страхе сегодня, мы боимся правда. Почему есть война в Донбассе сегодня?
это результат греха. Почему одна страна против другого страна войны, это результат страха, это результат греха. И Бог не ожидает, Бог не... Сколько людей, россияне, украинские или другие страны погибли в Донбассе. Вы думаете, это от Бога? Почему в нашей стране сегодня, да, некоторые люди больше богатые, и некоторые люди меньше бедные? Вы думаете, это Бог виноват? Нет. Это результат греха. Почему много дети сейчас лежат в больнице, дети, которые беспризорные дети, да? Правильно я сказал? Сирота. Какой результат? Зачем эти дети страдают? Это результат греха. А почему много мужчин сейчас, они не живут дома? У них нет дома, у них нет ничего, они валяются, они берут пищу от мусорник. А кто это виноват? Это результат греха. В Африке сколько войн уже было? А сколько миллиард людей умер? Вы думаете, это Бог виноват? Братья, результат это грех. Проблема человека. Если мы понимаем, что проблема наша это грех, тогда проблема мы будем начинать решать. Ну, непослушание. Понимаете, люди не понимают, что проклятие это от греха. Иногда люди думают, что проклятие это от какой, как это называется, люди, которые занимаются экстрасенсом, да, или как это называется. Думают, что кто мне кадават, или кадунит, или какой дух мне хочет. Кто мне поставит свечку на кладбище? Братья, в первую очередь, грех твоей жизни открывает место для проклятия. Если ты живешь в грехе, ты открываешь место для проклятия. Любой грех, который ты делаешь, дает возможность проклятие собрать твою жизнь, братья. Бог не создал Адама с проклятиями. Бог хотел, чтобы Адам был благословленным. Бог не хотел, чтобы когда Бог создал Адама и Ева, Бог сказал, размножайтесь, плодитесь, размножайтесь. Бог не сказал Ева, что ты будешь умножайся болезнями. Бог это не сказал. Но когда человек оставит Слово Божие, он живет проклятие. Братья, Слово Божие это благословение. Писание говорит, что не хлебом один человек будет жить. Матфея 4 глава 4 стих. Давай мне читай, пожалуйста. Глава 4 стих. Да. Он же сказал ему в ответ, написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Всякое слово, которое исходящее уст Божьих, слово, которое исходит уст Божьих для Адама, не кушай это дерево, день, когда ты кушаешь, ты умрешь. Слово Божье для Адама это его жизнь, это его благословение, это то, что он должен дорожить, это то, что он должен иметь. Жизнь без Слова Божьего это проклятие, братья. Человек, который живет
Bez slova Božjeva, on živio proklati, braće. To što Adam делал. Он нарушил заповеди, которые Бог ему дал. Слово Божье – это то, что покрывает славу Адама. Слово Божье его покрывает, что он никогда не видит свой ноготы. Слово Божье для Адама было мир, спокой, радость. Но сатана пришел, чтобы украсть это Слово Божье, чтобы это Слово Божье, чтобы он отвергает, чтобы он оставит это Слово Божье. Поэтому проклят приходи человека. Братья, мы живем. Давай мы делаем практически сейчас. Я хочу вам задать вопрос. Сколько из вас вы знаете Слово Божье? Сколько из вас вы можете говорить, что я возьму это Библию, Слово Божье, я его изучаю, и я живу это Слово. Я понимаю это Слово, и моя жизнь покрыта на это Слово Божье. Кто это может сказать из нас? Нету. Потому что Библия, Слово Божье, это благословение. Библия Адама было не кушай дерево. День ты кушаешь, ты умрешь. Бог сказал ему, вот это моя жизнь, это жизнь для тебя. Мое слово это твоя жизнь. Мое слово это твое благословение. Мое слово это то, что тебе надо, Адама. Не хлебом один буду жить человека. Каждое слово, которое исходит уст Божьих. Но Адам, он не слышал голос Господа. Он не выполнял заповеди Божьи. Поэтому рода человека был проклятый. Бог не создал Адама, чтобы он умерел. Бог сказал, что день ты кушаешь, ты умрешь. Братья, есть два типа смерти. Смерть первый, это когда ты удаляешься от жизни Божьей. Когда жизни Божьей нету с тобой, когда Бог нету с тобой, это уже смерть. Это духовная смерть. Духовная смерть это когда Божья славу нету в твоей жизни. Божье благословение не покрывает тебя, это уже проклятие. Это то, что было у Адама. Когда он съел, он не умирает сразу. Бог сказал, день ты кушаешь, ты умрешь. Но Адам не умирает сразу. Он еще просил Боже, он бросил просить Боже, почти 1000 лет Адам жил, до того он умер физически. Но день, когда он съел, это когда он нарушил заповеди Божьи, он уже умер. Духовно он умер. Иногда люди мне задают вопрос, почему Бог создал дерево, познание добра, братья? Я хочу вам сказать, это просто заповеди Божьи. Заповеди Божьи, это то, что покрывает Адама. Заповеди Божьи, это благословение жизни Адама. Бог создал все, и Бог давал, вот моя защита для тебя. Моя защита, это мое слово. Сохранить это. Вот это твоя власть, это твое благословение. Нельзя потерять. Но он его потерял. Поэтому сегодняшний день люди живут прокляты. Люди живут без благословения Божия. Братья, я не хотел. Я просто хочу понимать истину. Иногда, давай мне посмотреть свою жизнь. Почему у меня жизнь так было? Почему Бог меня не благословляет? Братья, Бог, Он любит нас. Он любит каждого из нас. Но Бог имеет принципы. Бог живет по своим принципам. Принципы Божьего благословения – это Его Слово. И только когда мы будем понимать Божьи принципы, мы будем начинать жить по Божьим принципам, тогда Бог нас благословит. Первый Божий принцип, чтобы
мы должны покаяться в своих грехи. Братья, Бог ненавидит греха, братья. Любой грех, который человек делает, он ведет к смерти. Любой грех, который делает человека, он его ведет к смерти. Я не буду много говорить, но я хочу прочитать одну последнюю стихи, до того мы заканчиваем сегодня. Давай мы посмотрим книга Иезекииля, 18 глава, 4 стих. Какая глава, какой стих? 4 стих. 18, 4 стих. Ибо вот все души мои, как душа отца, так и душа сына мои, душа согрешающая, та умрет. Еще раз говорить. Ибо вот Читать еще раз. Ибо вот все души мои, как душа отца, так и душа сына мои, душа согрешающая, та умрет. Братья, грех – это благословение или проклятие? А? Грех, Да. Я вам задам вопрос. проклятие. Проклятие. Но я хочу вам задать, когда вы еще, когда человек возьмет водка, он напился, все. Ему хорошо или плохо, когда он напился? Хорошо. Хорошо? Да, ненадолго. Это хорошо или нет? Это нехорошо. Но это не хорошо, но когда он напился, он идет с кабом. Грех отказалась, что перед человеком хорошо. Или когда мужчина имеет свою жену, и потом возьми любовницу там, на работу, там женщина, прелюбодействует. Когда человек прелюбодействует, ему хорошо или нет? Время прелюбодеяния, когда занимается сексом, хорошо или плохо? Хорошо, хорошо. Хорошо, о, грех, хорошо. Ну, последствия плохие. Хорошо. Правильно. Или когда человек пошел в магазин, воровать деньги у кого-то. Он воровать деньги, которые не приносят ему. И он пошел дать деньги, покупает то, что ему надо. Ему приятно или нет? Когда он ворует деньги, да, он его купит то, что ему надо. Приятно? Приятно. Приятно. Когда люди мстят другого, приятно. Братья, сатана нам показывает, что грех – это хорошо, поэтому мы живем в грехе. Это обман. Любой грех, который человек делает, ему кажется, что он хорошо. Когда человек в кайф, как это называется, когда человек уже принимает наркотики, когда действует, когда человек принимает наркотики, да, вот это процесс, кумар или как это называется, я не знаю. Это не кумар, это не называется. Приход называется. А? Приход, да, когда приход, да, приход идет, да, человек себя чувствует, что у него есть сила, он все может делать, он все видит классно. Вот именно это мы хотим, именно люди еще хотят это наркотик система, да, система, люди хотят больше потреблять наркотик, потому что когда они принимают наркотик, да, но результат, действие, когда наркотик действует на тело человека, он себе чувствует, что он в мире, он думает, я дыхаю. Ощущение блаженства. Такой, он говорит, я ощущаю божественные ощущения. Братья, видите, как грех был очень хорошо. И мужчина переспать одной женщиной, второй, третий, четвертый, пятый. И да, иногда бывает, что среди мужчин, они задают вопрос, какая женщина ты уже переспал? Один говорит, 2.
Jesus laba. Asiko de be yes. Pinisat. Maladet. Inada ludi gawari stoka gram. Liter de moji vipit. Stoka de moda. Yamagu vipi 2 liter. Duga yamagu vipi 3 liter vado vremia. Eludi. Strane wasa. Ani stravnine ka kedana stravnine il kaprane da splova gawari da. Eludi dashe kada ni grisha da ani hoje pakasa dugim show ya luce gelaj bo system ti как бы грех это хорошо это все обман дьявола грех разрушает человека и когда мы грешим сатана имеет контроль на вашей жизни. Вы понимаете, почему Кадуна может прокламировать любого человека, который не имеет слова Божье, и проклятие это Кадуны действует. Почему? Когда человек живет без Божьего защиты, сатана может его убить в любое время. Сатана может прокламировать человека, что ты никогда не будешь удачный, и это так будет. Потому что единственное, что делает человека бить, то, что дает защита человека, это Слово Божье. Господь моя защита. Бог защищает нас от зла, когда Его Слово есть в наших сердцах. Бог нас благословляет, когда Слово Божье есть в наших сердцах. Псалом, 1 глава. Давай мы читаем Псалом, 1 глава. Какой псалом? Псалом, 1 глава, 1 по 3 стих. Псалом, 1 глава. Да. Кто может читать громко, пожалуйста? Блажен муж, Да. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь. И будет он как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Не так нечестивый. Спасибо. Что дает человек успех? По месту, где мы читали. Читайте еще раз. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь. И будет он как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист, который не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Во всем, что он не делает, что он успеет. Что дает человека быть успешным? Плоды его деятельности. Слово Божье. Закон Божий, Слушание. его сердце, да? Он живет Слово Божие. Вот это то, что Адам потерял. Адам оставил Слово Божие, которое есть его благословение. Сатана сказал: кушай это дерево, ты не умрешь. Братья, и он съел, поэтому проклятие пришел в мире. Хаос, который есть сегодня. Братья, грех
ужасный. Грех ничего хорошего не приносит. Кто придумал наркотик? Это дьявол. Кто придумал прелюбодеяние? Это дьявол. Кто придумал убийство? Это дьявол. Все грехи, которые Моисей называл, это все. И что автор, основатель греха, это дьявол сам. Вы не можете служить дьяволам и быть благословленным. Никогда. Вы не можете в грехе и быть ожидая Божьего благословения. Никогда, братья. Грех не от Бога. Проклятие не от Бога. Болезни не от Бога. Все неудачники, которые есть в нашей жизни, не от Бога. Скандал не от Бога. Ссоры не от Бога. Прелюбодеяние не от Бога. Обман не от Бога. Любой грех, который мы можем назвать, это все худой не от Бога. Грех ведет к смерти. Потому Бог говорит, что душа Отца принадлежит мне, душа Сына принадлежит мне, душа, которая грешит, что будет? Умрешь. Грех ведет к смерти, братья. Бог так любит нас. Он отдал нам Его Сына, единородного Иисуса Христос. Почему Иисус Христос пришел в эту ассамблею? Иисус не пришел на эту ассамблею, чтобы создать баптист. Иисус не пришел на ассамблею, чтобы создать любой деноминации. Это не план Иисуса. План Иисуса, Он пришел, чтобы избавить нас, спас нас от грехи. Матфея 1 глава 21 стих. Кто имеет власть? Кто может освободить человека от греха? Единственный, кто имеет власть на греха, это Иисус Христос. Единственный, кто может спасти нас от греха, это Иисус Христос. Матфея 1 глава 21 стих. Пожалуйста, читайте. Родить же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. Что Иисус пришел? Спасти. Чтобы спасти нас от всех грехи наши, Господь, от всех грехи наши. Для этого Иисус пришел. Для этого Иисус родился. Для этого Иисус жил 30 лет. 33 года Иисус жил как человек. 33 года. Он не грешил. Он был обычный человек, как мы. Он показал нам, как человек должен жить правильно перед Богом. Он показал нам жизнь, которую Бог хочет, чтобы мы жили. И в конце концов, для того, чтобы искупить нас, Он пошел на Голгофе. Почему Иисус пролил свою кровь? Почему Иисус пришел на эту землю? Чтобы спасти каждого из нас. Чтобы мы могли иметь свободу от греха. Братья, вы не можете освобождать себя от греха. Это точно понимаете. Вы не имеете власть на греха. Никто из человека имеет власть на греха. Никто из человека имеет власть на греха. Единственный, кто дает свободу от греха, это Иисус Христос. Вера Иисуса Христа освобождает вас от власти греха. Проблема человека – это не наркотик. Проблема человека – это не алкоголь. Проблема человека – это грех. Источник, корень проблемы человека – это грех. А Иисус единственный имеет власть на греха. Братья, если вы хотите быть счастливым, это ваш выбор. Бог никого не составляет. Выход, свобода от греха – это Иисус Христос. Но Бог дает вам волю. Каждого из нас есть своя воля.
Mi može priнимali, mi može prinjati Bože blagoslovljenje ili mi možemo отвергать Bože blagoslovljenje. Это все зависит от нас. Если вы будете принять Иисуса Христа в своем сердце, если буду говорить, Господь, я знаю, что я грешник, Он хочет вас спасти. Иисус любит вас. Иисус любит грешники, Он ненавидит наши грехи. Только Иисус Христос может делать вам быть свободными. Он изменил мое сердце. Он изменил мою жизнь. Я не святой человек, но Иисус меня меняет каждый день. Он дает мне силу, чтобы не грешить. То, что я вам говорю, это не теория, это реально. Иисус дает победу на греха. Мы можем жить, чтобы угодно Богу. Братья, когда твоя жизнь будет без греха, и тогда ты будешь ощущать больше благословения. Адам, за то, что Адам согрешил, когда Бог пришел, чтобы иметь общение с ним, он спрятался. Он не хотел общаться с ним, потому что он видит свои греха. Бог есть Бог святость. Бог ненавидит греха. Поэтому, для того, чтобы мы могли иметь общение с ним, Он послал Его Сына Иисуса Христа. Иисус Христос, когда он пошел на Голгофу, да, его кровь, которую Он пролил, чтобы омыть грехи наши, чтобы человек и Богом может иметь общение. Чтобы человек с Богом может иметь благословение. Когда Он пошел на Голгофу, когда Он пролил свою кровь Иисуса Христа, убирает любое проклятие в нашей жизни. Кровь Иисуса Христа убирает любое проклятие, братья. Когда кровь Иисуса Христа будет ощущать нас, мы станем другим человеком. Бог хочет иметь общение с вами. Бог хочет вас благословить. Бог имеет прекрасные планы для вашей жизни. Но если мы будем открывать свое сердце для Иисуса Христа, мы будем спасены. Мы будем иметь вечную жизнь. Давай мы молимся, давай мы стоим на наши ноги.